Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Рак. Таро прогноз на декаду, на 10 дней, с 20 по 30 июня. Что удивит? Чего ждать в эти 10 дней? Давайте узнаем будущее, подсказки на будущее через карты. И останемся, конечно, реалистами. Любой прогноз или расклад не может служить основанием для принятия важных решений. Но я надеюсь, мы с вами проведем приятное время, и какие-то подсказки вы услышите, получите. Вы люди интуитивные. И вот как раз это время, даже планетарно, это время баланса между разумом и сердцем, приглашают нас энергии несколько замедлиться, позволить услышать тишину или подсказки собственной интуиции. И даже если меня смотрят люди из разных стран, и понятно, у каждого сейчас обстановка совершенно разная. Но даже если обстановка очень турбулентна, может быть, где-то граничит с каким-то хаосом или опасностями, но все равно найти 30 минут, услышать тишину. Что-то важно обдумать, услышать себя самого или себя саму, не поставить себя, как отодвинув в дальний угол или оставив себя на потом. Это будет очень важно. Почему? Как будто мы от этого должны оттолкнуться. Не совсем тут быть на вторых ролях. И, наверное, Юпитер в вашем знаке в первую очередь призывает именно к этому. Нам говорят, не бойся того, что уходит, бойся застрять в прошлом. Помните, то, что мы отпускаем, больше не разрывает нас уже изнутри, не вносит какую-то путаницу, сумятицу, а то, с чем нам приходится сталкиваться, это нас тоже преображает, даже если это где-то выглядит поначалу очень сложно. Давайте узнаем, что нам подскажут карты и колода Лидерман. 4 карты мы достаем без вопросов. Какие сферы жизни в ближайшее будущее будут для вас наиболее актуальны? С чем это связано? События или круг вопросов, которые вам придется больше уделять времени, внимания? Чего ждать от этих 10 дней в конечном итоге? Дополним колодой Таро. Что удивит? Что же вас удивит? Может быть, и информация, или сообщение конкретного человека, или ваш собственный творческий инсайт, решение лично ваше. Итак, что вас удивит? Вторая карта как неожиданности. Кто или что появится неожиданно. Может быть, где-то это будет перекликаться, эти две карты. И удивление, и неожиданность. И к чему же это все идет? Чего ждать, как ключевое событие за эти 10 дней? В конечном итоге есть смысл уделять этому вниманию и каким образом? По основным сферам жизни посмотрим энергии. И первая – это сфера достижений. У кого-то работа, учеба, документы. Может быть, и дома вы что-то обустраиваете, или дома, на дому обустраиваете рабочее место. Да, это каким-то образом тоже для вас важно. Делайте свое жилье более комфортным. Энергия денег, энергия любви, отношений и личной жизни. И каковы же эти события? Вы знаете, хорошее настроение. Это ваше настроение, это может быть как и внимание к вам, мои дорогие девочки, комплименты, например, да. Но, мои дорогие мужчины, это вы можете кому-то захотеть делать комплименты или заинтересуетесь некой персоной, с которой захочется познакомиться поближе. Или для тех, кто уже в паре, это как расцвет чувств, какие-то новые возможности. Вы можете строить уже планы со своей второй половинкой или какие-то темы, оговаривать, да. Какие-то задушевные беседы идут по этой карте. Может быть, это, кстати, приезд человека к вам, или вы будете планировать переезд, или просто какое-то путешествие. Может быть, и недалекое путешествие. Может быть, в принципе, много каких-то согласований, все же мы все разные. Но эта карта предвещает, что либо мы узнаем что-то полезное, либо какие-то радостные новости получим, вполне вероятно. Но тема, безусловно, взаимоотношений и любви на первом месте. Вот так вот события ближайшего будущего. И якорь. Ну, тут у нас и про дом, где-то и про деньги, и опять же про личную жизнь. Мой дом, моя крепость. Или финансовая какая-то подушка безопасности, может быть. Но как будто даже на этой декаде не стоит сам по себе вопрос финансов. Деньги есть. Нет
какой-то сумятицы, которая бы касалась нерешенных финансовых вопросов. Видимо, если таковые имеются, значит, есть предпосылки как-то плавно, красиво, элегантно их решить. Или, может быть, для кого-то это будет как помощь близкого человека. Но, в принципе, стабилизация как и отношений, так и любой обстановки. Конечно, некоторые могут заскучать. Вот этот якорь, но ничего не происходит, а хочется драйва. Все же мы все разные, помним об этом. Но, видимо, вот этот спокойный период жизни призывает нас быть добрее к самим себе. Поверьте, дальше уже в июле у нас поменяются энергии, потому что Уран войдет в знак зодиака Близнецы. И Уран – это сама по себе инновационная, революционная планета. И мы можем сталкиваться как с какими-то новостями, как гром среди ясного неба. И невозможно даже предугадать. Предположить я могу, потому что сама по себе планета Уран – это где-то неожиданности. И поэтому посвятите, может быть, до конца июня, дайте себе возможность отдохнуть, привести и мысли, и чувства, и тело в порядок. Третье событие. У кого-то, может быть, вопрос идет о переводе ваших отношений. Вот нам ведь прочный союз показывают, правда, кольцо. На новый уровень, на новую ступень. Может быть, вы подумаете о том, чтобы ваши отношения как-то укрепить или закрепить с юридической точки зрения, оформить официально. И я такое могу предположить. Ну а для тех, для кого недавнее знакомство, скорее всего, вот эти чувства, они вас могут захватить, и вы начнете подумывать, а может быть и правда, это надолго. И хочется чего-то надежного. И для вас самое главное определять, что для вас надежно. Как надежный какой-то оплот, цитадель, имеется в виду свой дом, или место вашего пребывания, или где вы планируете пребывать, может быть и так. У кого-то с переездом, по работе даже, например, связаны приятные эмоции. Я такое тоже могу допустить. Что-то там на работе складывается, может быть, как этот якорь. Очень удачно, хорошо и вот так вот ровно, гладко и надежно. И тогда вы будете искать информацию, тоже обдумывать, каким образом обустроиться. Но даже для тех, у кого нет грандиозных планов и замыслов, сам по себе период стабильно, надежно, приятный. Вот что ты тут скажешь? Даже не зная карт, тут все понятно, правда? События ближайшего будущего. Может быть, для людей семейных какие-то извещения от детей, а для тех, кто долгое время встречается, и правда, пусть у нас аркан ребенок. Это вы можете, пусть у вас детей нет сейчас, вы можете задуматься о детях. Или вы задумаетесь о том, чтобы перевести на новый уровень ваши отношения. Вы точно так же можете изучать какое-то новое направление. Все-таки ребенок – это у нас начало. Хотя у вас, мои дорогие, 3 карты, которые соответствуют черви. Причем из них 2 девятки. А девятка – это перемены. А здесь словно туз. Если мы говорим, туз треф, олицетворяет. И это какие-то важные судьбоносные решения – вы скорее будете принимать. Могу допустить, что у кого-то по работе. Какой-то союз именно по работе. И я должна сказать, если были какие-то шероховатости, были, даже ссоры, или какие-то прения, пусть это по труду, по вашему бизнесу, по личному делу, было какое-то несогласие, значит, здесь можно примириться. Тут можно такой красивый узор выстроить, даже из того, что словно как испорченные пазлы, никак не складывалось. Вот здесь, при вашем желании, у вас получится все. Нет у вас ничего невозможного. Что же вас удивит, мои дорогие? При вашем желании. Тут самое главное захотеть. Мы же можем вот так сидеть под этим дубом. Какое-то дерево тут изображено. Нам вроде как приходит кубок из ниоткуда, совсем с другой стороны. Туда человек не смотрит, он на 3 пустых, а нам тут подают новую возможность. А мы вот так уставились в прошлое. Вот не бойтесь отпускать прошлое. Опасность застрять в этом прошлом. Тут, видимо, если в вашей жизни ничего не меняется, нужно подумать, а так ли уж все правильно и нужно ли за что-то держаться. Может быть, по этой карте есть какие-то сожаления. Мне очень нравится трактовка 4 кубков. Здесь показано, прописан, точнее, сплин.
Но мне нравится трактовка в другой колоде. Она называется «Бесконечный дождь». Вот какой-то бесконечный дождь, он у вас должен закончиться. Вас может удивить даже то, как в какой-то момент вам захочется прекратить какую-то серость, обыденность, какую-то рутину. И вы можете удивиться самим себе и решиться на что-то новое, мои дорогие. Давайте откроем вторую карту. Как неожиданность. Кто или что появится неожиданно. Реальная работа. Но тут и правда по работе какие-то могут быть детали или по этой карте, это у нас тройка пентаклей, мы всегда сдаем жизненный экзамен. Это карта раскрытия талантов вашего творчества. Это где-то раскрытие ваших желаний. Конечно, у кого-то это может быть как неожиданный экзамен жизни между прошлым и будущим. И, кстати, все, что мы учим, изучаем, встречаем, словно вошедшее свежее что-то, или пусть это будет как ваш инсайт, или встречу с каким-то человеком, или, может быть, как какой-то вариант по бизнесу, по труду, может быть, построить карьеру, даже вам захочется, а прежде вам этого не хотелось. Поймайте вот эти тонкие подсказки, вибрации души, мои дорогие. Здесь должен быть осуществлен вот этот переход из бесконечного дождя, когда открываются совершенно новые перспективы. Может быть, кто или что появится неожиданно. Может быть, у кого-то банально экзамен перенесут, правда? И нужно будет его сдавать. Или защищать какой-то сертификат. Или для того, чтобы получить должность, нужно будет пройти, к примеру, курсы быстро в каком-то ускоренном режиме и получить документ. Я этого тоже не исключаю. Но всегда тройка – это карта будущего. Кто или что появится неожиданно. Или что удивит. Удивит, что мы видим вот этот сплин или вот этот бесконечный дождь. Прежде мы не замечали. Мы привыкли к какой-то рутине. А теперь нам хочется сказать, да все, баста. Почему я столько времени или была, или был вот в таком состоянии? Почему я либо согласился, или согласилась на что-то, или почему такой долгий срок в моей жизни ничего не происходит? Да, вроде бы и есть какая-то, может быть, и стабильность в чем-то, в той или иной мере, или в проценте, скажем так, обтекаемо, да? Но это тоже уже не устраивает. Тут хочется драйва, хочется идти вперед. Вас это может удивить. И удивит дважды, потому что как только вы словно поднимете голову, вы сразу увидите очень много возможностей. У вас самих возможностей. Вообще пространство, Вселенная, планетарные транзиты приглашают вас, мои дорогие, раскрыть по максимуму собственные таланты и быть милосердней к самим себе. Будет доброй практикой, по крайней мере, в эти 10 дней себя чем-то побаловать. Это правда. И к чему же это все идет? Богатство. Нечего мне тут добавить, правда? К чему это все идет? Или как ключевое событие. Возможность заработать деньги по-новому. Может быть, через свои таланты. Через свой бизнес, ну, значит, какую-то реструктуризацию. Может быть, прежде был какой-то застой. И вы долгое время... Может быть, кто-то искал новые варианты, как это оживить этот процесс и ускорить, как бы снять с этого якоря, может быть, и так, кстати. Тогда вот у вас этот якорь вполне вероятно закончится, если мы говорим по части бизнеса. Или выйти из какой-то минусовой финансовой ситуации. У вас тоже получится. Рассматривайте буквально все. Даже не только случайно пришедшая вам мысль, как какая-то идея. Она не случайно пришла, мои дорогие. Тут надо что-то додумать. Или попробовать переложить это на бумаге в какой-то тезис, что-то просчитать, но точно не отказываться. Обратите внимание, как будто у нас тройка пентаклей, а дальше? А дальше у нас десятка пентаклей. Это по максимуму. Эта карта именно в этой колоде, она сразу обозначает не только сами по себе деньги, богатство, но и какой-то особый дом. Здесь буквально дворец показан, и двое, пара, то есть эта карта часто олицетворяет личную жизнь. Вот почему эта карта баланса по максимуму, когда все сферы жизни, они у нас в каком-то едином красивом узоре. Так вот, к чему это все идет? Пусть это начинается с какой-то серой паузы, которая затянулась, но если у вас хватает духа словно, да, или вы слушаете подсказки собственной души, прекращаете вот этот
бесконечный дождь, то сразу же и возможности, и вы как будто видите вот это ноу-хау. И в неожиданностях вы можете удивиться, почему я раньше этого не видел. Или почему я себя долгое время оставляла на вторых ролях. К девочкам это тоже относится, мои дорогие. Потому что вы люди очень чувствительные, лояльные. Вы часто думаете о семье, о близких. А о себе это потом. Вот это декада, это не на потом. Это себя на пьедестал. Ваши достижения, энергии. Вот смотрите, какой-то раздор. Правда, мы можем примириться. Посмотрите, какие благополучные карты, я уже об этом говорила. И, может быть, даже в каких-то минусовых ситуациях мы можем выйти, но если не победителем, то занять нейтральное положение. А это еще и лучше, потому что нас тогда... Вот есть такая фраза в Беларуси: «Никто не чапая». Ну, никто вас не дергает в разные стороны. Нейтралитет – это самая хорошая практика на самом деле. Мы всегда можем что-то переиграть или отступить в тень, да? Как будто полшага назад, пока мы там обдумаем, надо, не надо каким-то процессом заниматься. По пятерке жезлов здесь может приходить самая разная информация. Вот перепроверяйте ее, потому что здесь могут быть как и фейки. Вы можете сталкиваться с разными людьми. Люди есть, которые вам что-то красиво говорят, но совсем не обязательно, что это будет правдой. Поэтому доверяй, но проверяй. И сами по себе люди. Тут тоже не все. Есть люди, которым вы можете доверять. Но по пятерке жезлов это те, которые быстро меняют свое мнение. Утром думал одно, а к вечеру он уже думает другое. Утром нам пообещал, а потом к вечеру у него там что-то свое пошло, и он уже забыл про свои обещания. Поэтому вот к этому будьте готовы. Это вот какая-то череда быстро меняющихся событий и информации по части достижений. С чем это может быть связано? Ну вот смотрите, если я часто называю пятерку жезлов как информационный хаос, а у вас умеренности. И все то, что я только что сказала, это старший аркан, он как перекрывает вот эти энергии. Правда, будьте в согласии с самим собой. И вам как будто интуиция будет подсказывать, куда идти тут из любого раздора, из любого хаоса информационного, или пусть это в отношениях, дорога к солнцу, нечего добавить. Энергия денег. Поражение, так называется пятерка мечей. Первая победа, еще такое название у этой карты. Мы понимаем, что спор бесполезен. Здесь действительно самый правильный нейтралитет. Ведь по этой битве как бы нет выигравших, нет проигравших. Здесь каждый разошелся злой и при своем мнении. Так стоит ли продолжать? Стоит ли начинать? Вот у вас что-то подобное может быть в финансовом плане. И вам действительно, вот тут мы нейтральный какой-то союз можем заключить или сами принять для себя стратегию и тактику не включения в некоторые вопросы. Мы просто делаем выводы и идем дальше по этой карте. И неважно, либо, может быть, и вы инициировали этот конфликт, потому что по отношению к вам несправедливо, ну, как-то отнеслись, может быть, этой ситуации по работе. Но что ж тут получается? Мы никому ничего не докажем. Потратили силы, время, энергию, нервы, а толку-то ноль. Поэтому проще схитрить, проще быть мудрым, скажем так. На самом деле никто не знает, где заканчивается мудрость и начинается хитрость. Вот поразмышляйте над этой темой. Иногда я так думаю, вот на самом деле в наших простых житейских ситуациях, вот жизненных таких, кого можно назвать хитрым, а кого можно назвать однозначно мудрым. Я не имею в виду там отшельник, да, то, что олицетворяет карта или что-то там возвышенное. Нет, вот в нашей реальной жизни, ежедневной нашей рутине. Поэтому вот и вы где-то между мудростью и хитростью, вот такие вам придется решать по финансам вопросы. И эта позиция для вас открывает, возможно, новые перспективы, дает возможность договориться даже с теми, с кем сложно договориться, или ни у кого прежде, кроме вас, не получалось, а у вас получится. Здесь вы можете какую-то сложную, ну, знаете, как арифметическая задача, или я бы сказала, уравнение с многими неизвестными, как раз-таки и решить. Все благодаря вашему видению интуиции и какому-то, ну, правильному взаимодействию. Давайте мы спросим. Аркан Солнца нам выпал, но чего это может касаться? Ого!
Здесь, вы знаете, это уже у нас 15-й старший аркан. Это карта материализма, карта дьявола, карта зависимой ситуации. Может быть, это вы что-то считали абсолютно правильным, но тут самое главное не заиграться. Кстати, я должна сказать вот такой маленький нюанс. Будьте аккуратны в тратах, мои дорогие. Юпитер в вашем знаке, он ведь все расширяет. Да, и для вас это возможности. Для вас это на целый год, до конца июня 2026 время добрых энергий. Но будет соблазн расшириться чересчур. Что я имею в виду? В первую очередь как раз попадает под как бы удар, или может таковое случиться, ну, как сфера финансов. Потому что захочется, вы долгое время себе в чем-то отказывали. А здесь хочется, да вот солнце, да, посмотрите, тут ведь тоже нам говорят умеренность. Умеренность и солнце. Вот держим мы где-то баланс. Правильно анализируем информацию. Опять же, огонь. И обратите внимание, пентакль горит, тем не менее. Вот здесь правильное отношение к деньгам, хотя у вас всегда было правильное. Но здесь словно нам хочется сорваться и позволить себе то, в чем мы долгое время себе отказывали. Но все же баланс нужно. Нужно что-то просчитывать. Поэтому не потратьте. Знаете, мы иногда покупаем такое, что-то приобретаем. Не знаю зачем, но надо. Ну, может быть, я больше про себя. Ну, склонны, есть у меня такая беда. Понравилось до жути, нет, вот мне нужно именно это. Ну, вот а потом прозрение приходит, думаешь, елки-палки, ну вот, ну зачем? Ну, надо же было соображать вовремя. Ну вот у вас, кстати, по Юпитеру, в вашем знаке вот такое может быть. И это не только на вас это влияет. Это где-то периодически эти энергии будут проигрываться у каждого знака зодиака. Поэтому тут как раз 15-й старший аркан. Но не должно быть и как и материальной зависимости, так и вот какие-то разумные желания. Но и не рисковать деньгами, опять же, нам говорят карты. Давайте мы спросим. Может быть, это у вас какая-то даже история любви? А вот смотрите, тут ведь наоборот. Вот, кстати, да? Тут наоборот какая-то минусовая ситуация у вас может быть, надеюсь, видно, закончена. Почему? А потому что зависимые, если мы говорим отношения, может быть, по финансам, вы были в какой-то зависимой ситуации, может быть, у вас бизнес, какое-то личное дело, творчество, вы монетизировать хотите. И есть сила непреодолимых событий, какие-то блокировки, что-то еще вам не позволяет развернуться в полную ширь или что-то сделать именно так, как вам бы хотелось, и вроде бы как оно было и по правилам, и было бы и неплохо. И вот вы знаете, ведь правда какая-то тягостная ситуация, вот которая вот этой пятерке мечей соответствует. Вы просто закрываете в прошлое дверь. Вот есть навсегда избавиться от какого-то финансового минуса. Значит, пересмотреть полностью, знаете, как собственную стратегию и тактику. А может быть, откуда к нам приходят деньги. Не торопитесь, если у вас сейчас, вот по 15-му аркану может быть такая ситуация, когда на работе сложные какие-то взаимоотношения, может быть, даже с руководителем, а руководитель все решает, в том числе и эквиваленты каких-то бонусов и так далее. Вот здесь будет важно не поругаться. Тогда ваша дипломатия вам точно помогает уйти от какого-то финансового краха. Обратите внимание, потому что вот как раз крах и прописан. Подсчитывайте, правда, что-то. Или не уходите в никуда, хлопнув дверью, а как-то продумайте более тактично и целесообразно свою стратегию, тактику. Вот не должно быть какой-то финансовой бреши. Хорошо, а что еще? Королева мечей, прообраз Юдифи. Нет, тут я вижу, что нужно либо прекратить какой-то конфликт, если таковой имеется, или из-за финансов, или где-то надеяться на самого себя, саму себя. Если это ситуация по финансам, ну, к примеру, у кого-то по жилью будет вопрос, да? Может быть, то жилье тоже в конечном итоге можем к сфере финансов, как имущество, движимое, недвижимое, в принципе, мы можем свести к этому знаменателю. Так вот здесь, если даже вопросы какие-то судебные разбирательства,
Здесь нужно заручиться поддержкой грамотного специалиста, найти того, кто занимался подобными делами, кто дельный совет, а не просто так, да, адвокатов, юристов много, а тот, который именно в этой узкой области уже поднаторел, как бы он имеет опыт, он знает, как разрулить или ему уже кому-то там обратиться. Есть и для этого смысл. И тут, знаете, все-таки вот эта декада, побаловать себя стоит. Как будто деньги есть, деньги будут. У кого-то я могу допустить при умелом каком-то взаимодействии, вы даже можете какой-то выиграть, если вот суды, да. Но, может быть, и придется идти на какие-то компромиссы, но в целом есть возможность остаться довольным. Все-таки у вас аркан Солнца. Но Солнце ведь это еще и наше эго. Я вот вижу, не купите что-нибудь эдакое, от чего потом, вы не будете в восторге. Личная жизнь, при должном желании, мои дорогие, обойдете вы все ходы какие-то ненужные, да, куда вам не нужно углубляться. Или те какие-то подводные рифы сумеете выйти сухим из воды, многие вопросы решить. Именно дипломатия помогает. Маг – великий дипломат. Маг – практик. Это ни разу не про экзальтацию какую-то или про какую-то эфемерную структуру или про наши мечты. Он материалист, более того, поэтому для решения материальных вопросов прекрасное время. И даже если вам нужно, словно, извините за выражение, договориться с самим дьяволом, при вашем должном желании вы сумеете сделать и это. Мне нечего добавить. Маг и дьявол. Но, видимо, помните, что энергия дипломатии в любом эквиваленте – это, вот как ваше все. Это альфа и омега. И тогда неспешными энергиями, вот этим проявлением лояльности, вот эту лояльность или возможность, умение договариваться нужно переложить на ваше желание. Где-то Его Величество случай может сложиться такой, который вам играет на руку. Пусть это не для всех, но одному-двум важно услышать. И тогда при правильном взаимодействии, как какой-то прорыв, квантовый скачок вы даже можете совершить. Увы, я не могу ничего сказать по этой карте про личную жизнь, потому что это не про любовь все-таки карта мага. Это рациональный человек, причем с холодной головой. Я думаю, то, что нам дополнили для тех, кто в паре, и то, что я говорила по картам Ленорман, вам это будет доброй подсказкой. Перекладывайте на себя, мои дорогие. Я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.